Если каждое утро ваши колени и спина заставляют вас ощущать себя некомфортно, издавая неприятные звуки, если каждый шаг приносит вам тупую, ноющую боль, а обычная лестница в вашем доме стала настоящим испытанием, которое нужно преодолевать, стиснув зубы, то остановитесь и внимательно послушайте. Сегодня я, Дмитрий, хочу поделиться с вами не просто советом, а настоящим рецептом, который десятилетиями помогал людям восстановить здоровье. Это старинный немецкий метод натирания, который я обнаружил в старых записях. Он удивительно прост, а его ингредиенты стоят сущие копейки в любой аптеке. Вы ощутите согревающий и восстанавливающий эффект уже после первого применения. Можете смело забыть о дорогих и разрекламированных мазях из аптек. Они больше не понадобятся. Многие считают, что боль в суставах – это просто неудобство. Но мы с вами знаем правду, не так ли? Это не просто дискомфорт. Это яд, который медленно, капля за каплей, отравляет вашу жизнь. Он отнимает у вас самое важное – свободу движений, радость от простой прогулки в парке, возможность поднять на руки внука без страха, что вечером вы не сможете разогнуться. Это унизительное ощущение, когда вы вынуждены просить о помощи в том, что раньше делали без труда. И что вы делаете в такой ситуации? Идете в аптеку и оставляете там целые состояния. Покупаете таблетки, которые вредят вашему желудку. Мажетесь гелями, которые предоставляют лишь временное облегчение, а боль возвращается и часто становится сильнее. Это замкнутый круг, бесконечный марафон от одной дозы обезболивающего к другой. Но когда-нибудь вы задавали себе главный вопрос: почему это происходит? Почему эти дорогие современные средства не лечат? Я скажу вам то, о чем фармацевты предпочитают молчать. Большинство из этих препаратов не созданы для вашего исцеления. Они созданы для того, чтобы вы продолжали их покупать снова и снова. Они лишь блокируют болевой сигнал, обманывая ваш мозг. Но причина, корень проблемы, никуда не уходит. Воспаление остается, кровообращение в больном суставе нарушено, хрящ не получает питания, он буквально голодает, сохнет и разрушается. Пока вы глушите боль химическими средствами, ваш сустав медленно умирает. Секрет настоящего исцеления, о котором знали наши деды, заключается не в обмане организма, а в его поддержке. Вам нужно сделать всего две вещи: активизировать кровообращение в больной области, чтобы туда поступали питательные вещества, и уменьшить воспаление, которое и вызывает боль. Нужно накормить ваш сустав. И в этом плане старые проверенные народные методы оказываются в 100 раз эффективнее любой современной химии, потому что они действуют на причину, а не на следствие. Рецепт, который я сегодня вам представлю, является тому ярким доказательством. Я наткнулся на него, изучая записи одного старого немецкого врача, который практиковал еще в середине прошлого века. Немцы – народ особенный. Их отличает педантичность, практичность и исключительная скрупулезность. В их методах нет ничего случайного. Никакой лишней мишуры, никакой экзотики, только то, что действительно работает. Этот рецепт является настоящей квинтэссенцией такого подхода. Для его создания нам понадобится всего 3 самых простых компонента, которые, уверен, у многих из вас есть дома, или, как я уже замечал, стоят недорого в ближайшей аптеке. Приготовьтесь записывать, а лучше просто следите внимательно. Я продемонстрирую весь процесс от начала до конца. Итак, первый компонент — это основа нашего эликсира — камфорный спирт. Обычный аптечный камфорный спирт. Его цена вас приятно удивит. Камфора — это наш главный помощник в борьбе с болью и воспалением. Она обладает мощным местным раздражающим и обезболивающим эффектом. Проще говоря, она стимулирует приток крови к больному участку и одновременно снижает чувствительность болевых рецепторов. Нам потребуется ровно 50 мл. Второй компонент — это сердце нашей смеси. Ее огненный двигатель. Обычная сухая горчица в порошке. Да, именно та, из которой готовят русскую горчицу. Но нам нужен именно порошок. Горчица — это удивительный природный целитель. Ее жгучие вещества вызывают сильное расширение капилляров. Кровь начинает циркулировать значительно быстрее, очищая сустав от продуктов распада и доставляя кислород и питательные вещества. Она становится нашим проводником, который разгонит кровь и поможет в исцелении. Нам нужно будет 2 полные столовые ложки без горки. И, наконец, третий компонент — наш проводник и усилитель. Это обычный медицинский спирт, 70%. Не водка и не самогон, а именно медицинский спирт. Почему это так важно? Спирт, во-первых, является превосходным растворителем, который сможет извлечь из горчицы и камфоры все полезные вещества. Во-вторых, он обладает высокой проникающей способностью. Он будет тем самым паровозом, который доставит целебные компоненты нашей смеси глубоко в ткани, к очагу боли. Нам также понадобится 50 мл. 3 простых ингредиента: камфорный спирт, горчичный порошок и медицинский спирт. Ничего сложного. Никаких редких трав, которые нужно искать с фонарем. Все доступно и понятно.
Но сила, заключенная в их правильном сочетании, может творить настоящие чудеса. И сейчас я покажу вам, как правильно активировать эту силу. Будьте максимально внимательны. Дьявол, как говорится, кроется в деталях. Нельзя просто смешать все в одну кучу и ждать чуда. Нужно строго соблюдать последовательность. Это как код от сейфа, который хранит ваши здоровые суставы. Для начала нам нужна небольшая стеклянная баночка объемом 150-200 граммов. Обязательно с плотно закрывающейся крышкой. Почему стекло? Стекло — это химически нейтральный материал. Оно не вступит в реакцию с нашими активными компонентами и не испортит нашу смесь, в отличие от пластика. Убедитесь, что банка абсолютно чистая и, что особенно важно, совершенно сухая. Даже капля воды может нарушить весь процесс. Итак, шаг первый. Берем нашу банку и добавляем в нее ровно 2 столовые ложки горчичного порошка. Не спешите. Наблюдайте, как этот золотистый ароматный порошок аккуратно оседает на дно. В нем заключается та природная сила, которая поможет вашим суставам ожить. Шаг второй. Теперь аккуратно вливаем камфорный спирт тонкой струйкой прямо на горчицу. Вы заметите, как порошок начнет жадно поглощать жидкость, слегка шипеть и темнеть. Это нормально. Значит, процесс запущен. Два компонента начинают взаимодействовать, создавая основу будущего средства. Шаг третий. Возьмите чистую ложку, лучше деревянную или пластиковую, и начните медленно, но тщательно перемешивать содержимое. Наша цель — добиться консистенции густой однородной массы, подобной сметане, чтобы не осталось ни одного сухого комка. Каждый кристаллик горчицы должен раствориться и отдать свою силу камфоре. Вы ощутите резкий, но приятный лечебный аромат. Это запах вашего будущего облегчения. Шаг четвертый. Когда вы достигли однородной консистенции, наступает очередь медицинского спирта. Также аккуратно и медленно вливаем 50 мл в банку. Смесь сразу станет более жидкой. Именно это нам и нужно. Теперь снова берем ложку и тщательно перемешиваем. На этот раз смесь должна напоминать жидкий соус или кефир, легко течь. Теперь самый важный и, можно сказать, секретный шаг, о котором не упоминают в интернете. Готовую смесь нельзя применять сразу. Это будет ошибкой. Она еще не готова к использованию, ее сила пока спит. Нужно ее пробудить. Для этого плотно закройте крышкой банку и поставьте в темное прохладное место. Не в холодильник, а в кухонный шкаф, подальше от света и тепла, ровно на 24 часа. Некоторые опытные целители рекомендуют настаивать даже 3 дня, но 24 часов, как показывает практика, вполне достаточно. За это время все компоненты полностью вступят в реакцию и подружатся, как я люблю говорить. Настойка наберет свою максимальную силу и превратится из простого набора ингредиентов в настоящий целебный эликсир. Итак, наша настойка готова к созреванию. Пока она наполняется силой, я расскажу, как именно ее использовать, чтобы добиться не просто облегчения, а быстрого и долгосрочного эффекта. Существуют нюансы, незнание которых может свести на нет всю пользу. Как правильно наносить, сколько держать, нужно ли укутывать и что делать, чтобы боль не вернулась. Ответы на эти вопросы определят, получите ли вы лишь временное облегчение или же настоящее глубокое исцеление. И именно об этом мы поговорим через мгновение. Итак, прошли сутки, наша настойка созрела в темноте, набралась силы и теперь готова к борьбе с вашей болью. Откройте банку. Вы ощутите мощный концентрированный аромат. Это запах действующего лекарства. А теперь самое главное, как извлечь из этой смеси максимальную пользу. Слушайте внимательно, ведь правильное применение определяет 90% успеха. Запомните это правило раз и навсегда. Наилучшее время для проведения этой процедуры — вечер, непосредственно перед сном. Почему именно тогда? Ночью наш организм переходит в режим восстановления. Мышцы расслабляются, суставы отдыхают, и все силы направляются на восстановление. Наша цель — поддержать организм, предоставив ему эффективный инструмент. Нанесите небольшое количество настойки на кончики пальцев. Не стоит лить ее на себя в больших количествах. Главное здесь не толщина слоя, а сам факт контакта с кожей. Начните аккуратно распределять настойку на болезненный сустав, будь то колено, плечо, локоть или поясница. Однако многие совершают первую распространенную ошибку. Начинают втирать настойку с силой, полагая, что так эффект будет лучше. Этого делать не следует. Движения должны быть легкими, мягкими, круговыми, как при массаже. Ваша задача не в том, чтобы втереть настойку, а просто равномерно распределить ее по коже над больным местом. Не причиняйте себе лишней боли. Процесс должен быть комфортным. Через минуту вы ощутите, как по коже разливается приятное, глубокое тепло. Это не жжение и не огонь, а мягкое, целебное тепло. Это сигнал о том, что кровь начинает циркулировать,
капилляры расширяются, и процесс исцеления запущен. После того, как настойка нанесена, переходим ко второму важному этапу — созданию эффекта компресса. Найдите старый шерстяной платок, шарф или, возможно, кусок старого свитера. Главное, чтобы это был натуральный материал. Укутайте больное место. Шерсть обладает уникальными свойствами. Она не только сохраняет тепло, но и создает особый микроклимат, подобно сухой сауне. Она позволяет коже дышать, но при этом значительно усиливает согревающий эффект настойки. Укутались? Теперь отправляйтесь в постель под теплое одеяло и отдыхайте. В течение всей ночи ваша чудодейственная настойка будет работать. Она будет согревать, снимать воспаление, активизировать кровообращение и поддерживать ваш уставший сустав. Многие отмечают, что уже после первой ночи просыпаются с ощущением невероятной легкости, а боль и скованность уменьшаются вдвое. Полный курс лечения составляет от 3 до 5 дней. Каждый вечер перед сном повторяйте эту процедуру. Даже если на второй день станет значительно легче, не прекращайте лечение. Важно зафиксировать результат. Проведите хотя бы 3 процедуры, чтобы дать суставу шанс на полноценное восстановление. Но прежде чем вы броситесь в аптеку за ингредиентами и начнете смешивать, необходимо выполнить одно важное действие. Это не просто рекомендация, это правило безопасности, которое следует соблюдать всегда, используя любое новое народное средство. Проведите тест на аллергию. Нанесите 1 каплю готовой настойки на нежную кожу, в сгибе локтя или на запястье и подождите от 15 до 20 минут. Если не появилось сильного покраснения, пузырей или невыносимого зуда, значит, все в порядке. Ваш организм принимает это средство. Если же реакция неутешительная, к сожалению, этот рецепт вам не подходит. Немедленно смойте настойку водой. И еще одно важное предупреждение. Никогда, ни при каких условиях, не наносите эту настойку на поврежденную кожу, в том числе на царапины, раны или ссадины. Это может вызывать значительное раздражение только на здоровой, неповрежденной коже. На первый взгляд все выглядит просто, но за этой простотой скрывается многовековая мудрость и четко отлаженный механизм. Горчица действует как печь, разогревающая кровообращение. Камфора выступает в роли природного обезболивающего, которое уменьшает воспаление, а спирт выполняет функцию быстрого транспорта, доставляющего эти 2 компонента точно к месту назначения. Вместе они создают синергию, эффект, когда сумма компонентов больше, чем просто 2. Уверен, что этот простой, но удивительно эффективный рецепт поможет многим из вас вернуть ту легкость в движениях и свободу, которую забрала хроническая боль. Он даст возможность вновь наслаждаться жизнью, не думая о беспокоящих суставах. Если это видео оказалось для вас действительно полезным, и вы почувствовали, что получили что-то ценное, я хотел бы попросить вас о 2 простых, но значимых вещах. Во-первых, не держите это знание при себе. Нажмите на кнопку «Поделиться» и отправьте это видео своим близким, друзьям, коллегам и соседям. Подумайте, сколько людей вокруг вас, вашей маме, вашему другу, соседу. Этот совет может существенно изменить жизнь. Болезнь часто приводит к одиночеству. Давайте вместе разорвем этот замкнутый круг и протянем руку помощи тем, кто страдает молча. Во-вторых, пожалуйста, оставьте комментарий под этим видео, напишите, из какого вы города. Поделитесь своей историей и теми народными методами, что помогли именно вам. Ваш личный опыт и отзывы — это не просто комментарии, это важная часть нашей общей базы знаний. Это поддержка для тех, кто сейчас ищет решение своей проблемы. Ваши истории вдохновляют и вселяют надежду. И, конечно, подписывайтесь на канал «Секреты здоровья». Нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые, проверенные временем и практикой рецепты, которые помогут вам сохранить самое ценное — ваше здоровье. Берегите себя и свои суставы. Будьте здоровы. До новых встреч. Музыка